Топ-3 самых важных элемента экипировки эндуриста. Первое и самое важное – это шлем. Главная обязанность райдера – беречь голову. Второе, не менее необходимое – это мотоботы. Ваши ноги должны быть в безопасности. И третье – это, конечно же, наколенники, так как колени легко повредить и сложно восстановить. Именно поэтому наколенники являются самым важным атрибутом. Напиши нам в комментариях слово «экипировка», и мы вышлем тебе полный гайд по экипировке для эндуриста вместе с ценами.